Здравствуйте, меня зовут Кесав Кармакар. Я студент группы 205 Оренбургского государственного медицинского университета. Я люблю путешествовать. Сегодня я поделюсь моими воспоминаниями и красотой моей родной страны Индии. Ram Kamakka является местом поклонения богиня Камакка, которая как полагают воплощает шакти, силу, божественную женскую энергию. Индуистская мифология рассматривает шакти как источник жизни и силы. Тут мы оставляем монету и верим, что наши желания сбудутся. Сейчас я приглашаю вас посмотреть на город Шиллонг с высоты. Это горная вершина, откуда хорошо виден весь город. А сейчас я приглашаю вас посетить самую истую древнюю Маулингам. Посмотрите на традиционные танцы жителей Индии. Medium Kho Samai Balsoi Platinius Tata West Bengal Pulmonipur Ikho Samamu Balsomu Badapadu Hudru Boindi, очень много красивых мест, но я поделюсь вами, боями, плюсами, воспоминаниями. Спасибо.